знаешь, я 7 месяцев не нахожу, ты всем звонят, ты мне не звонишь. Я просто читала, что 30 человек под обстрел попали. Наши миасовские ребята тоже. 35 человек. Ваши, что ли? 35 трехсотых, один двухсотый. Это наши миасовские. Подожди, это вот куда нас это, ну, хотели откатить, ну, вывести? Да ты чё? Да, а они сами чуть-чуть это виноваты. Они, блядь, крутились около машины, ну, легли около Урала, блядь, и машину въебали. Вот, а такого нельзя делать. И толпой нельзя это кучковаться. Да вчера же это, вот я и еще три человека, ну, с нашей роты, мы поехали, ну, хотели ехать в город, безводный, ну, который здесь у нас, поселок пустой. Вот там есть там 3 человека, 3-4, вот. Короче, мы там ни хрена не нашли, ни картошку, ничего, потому что там, ну, у кого-то все было, этого мужика не было. Нашли пасечника, короче, мужика, хохла тоже, блядь. Сука, блядь, как охота было его пристрелить всем. А нам сразу же, ну, сказали, ну, солдаты, говорит, вы, говорит, внимание, ну, не обращайте, он чистый укроп, нахуй. Что будут говорить, просто мимо ушей пропускайте. Короче, мы все пидас, оказывается, они все заебательские. Короче, взяли 50 литров вина, блядь. Вы чё, блядь, нет, не надо, вам опасно пить там. Вот, ты прикинь, блядь, все 40 человек, нахуй, слегли, нахуй, просто, блядь. Кому-то, блядь, кто-то, блядь, стреляет, нахуй, ёбаный в рот. Так страшно же. Да пи***ц, что тут вчера творилось, ну, значит, прод есть? Ну, кто выдает нам эту хавку? Ему, блядь, прикладного раз 6 приебальнику дали, блядь. Да ты чё? Да это хуйня, здесь позавчера вообще чё творилось, нахуй. А дерево слева от нас на флоте же, разведосы, ну, разведка. Я ночью скакиваю, что-то, ну, около 12 вечера, стрельба идет около нас прям. Оказывается, блядь, там от разведосов пошли за провизией. И они, блядь, смотрят в ночник, нахуй, и перепутали, блядь. Хохлами, и, блядь, давай друг друга хуячить, короче. Ну, и пердон. Да, ну там эти раненые есть. Потом это хуйня, блядь, они идут к нам. А нас командир, блядь, ну не предупредил, что они идут к нам. Чуть нахуй, блядь, не пристрелили, блядь.